Всем привет и добро пожаловать на канал Не в пролете или как бы сказал мой любимый комментатор Константин Генич Буэнос Ночи, дорогие друзья. Итак, на повестке дня малое мадридское дерби между Гетафа, вернее, между Хитафа, вернее, наверное, все-таки так правильно наш манер говорить, и Атлетика Мадрид. Итак, этот матч, как я уже только что упоминал, малое мадридское дерби, ведь Хитафи базируется в пригороде Мадрида, а играют они, соответственно, с Атлетикой из Мадрида. Конечно, здесь фаворит Атлетика Мадрид, здесь не о чем даже спорить. Команда Семен идет на третьем месте, выиграв последнюю игру домашнюю у Айбара со счетом 3-1, уверенно поставив на место выскочек испанского чемпионата, которые как, все-таки, как по мне, далеко залезли. Даже восьмое место для Эйбара слишком много. Хотя команда симпатичная, и я в некоторых матчах даже держал кулаки за нее. Все-таки самая бедная команда испанской Ла Лиги играет просто прекрасно. Итак, что касается матча. Давайте смотреть. Атлетико Мадрид погони за Барселоной. Их может в любой момент настигнуть Мадридский Реал. Их главный конкурент сейчас выглядит именно главным конкурентом за второе место. Но почему-то мне кажется, Барселону уже не догнать, хотя я могу ошибаться. Все-таки играть немало еще в чемпионате. Кроме того, команда Симеоны после поражения у лидера, от лидера чемпионата от Барселоны со счетом 2-1 на Камп Ноу. Вроде бы, э, одержав, победу над Айбаром, входит в колею. На это стоит рассчитывать. Я думаю, что Атлетико Мадрид в последние годы всем показывает свои зубы и перекусить середняка чемпионата, а вернее команду, которая еще по факту не спаслась, потому что от зоны вылета Хитафи отделяет каких-то 5 очков а 5 очков мы знаем, это ну, 2 победы, два поражения Хитафы и 2 победы того же Лас -Пальмаса. кардинально меняет ситуацию. Вот, поэтому, поэтому э, хотелось бы сказать еще следующее. Вот, что касается личных встреч. Ну, если брать личные встречи, то, само собой, Атлетику Мадрид на голову выше. Э, в последние годы никаких проблем с Хитафи подопечные Семены не испытывают в первом круге победа 2-0 домашняя. В прошлом чемпионате 2-0 домашняя, 0-1 выездная. Матч, честно говоря, был скучный. И хотя гол был забит Атлетику Мадрид, Мадридом во втором тайме, где-то в середине. Он был довольно-таки курьезным. Я смотрел этот матч, помню его хорошо. Ну, честно говоря, тогда, вот в тот момент казалось, что ничья неизбежна. Тем не менее, подопечные Семеновы сделали, скажем так, все для того, чтобы я почувствовал свою ошибку так, э, в сезоне 13-14 опять-таки особых проблем не испытал Атлетико Дома победив 7-0 на выезде 2-0 то есть в принципе, в принципе удобный соперник для матрасников я думаю этот матч станет не исключением хотя да была победа домашних Хедафе в сезоне 11-12 со счетом 3-2 феноменальный матч как по мне также и я смотрел его, и, честно говоря, ну, матч выдался не только результативным, а и сам по себе на ура зашел. Что касается воскресенья, ну в воскресенье, воскресенье, я думаю, все-таки Атлетика дожмет. Хи, э, Хитафе выиграет этот матч. Но давайте посмотрим еще по травмам. Э, если смотреть на травмированных игроков, можно отметить, что Тиагу, который получил страшную, просто ужасную травму вылетел надолго и не поможет своей команде. Это, конечно, потеря. Также получил травму и не поможет своей команде Аугусто Фернандес. Аугусто Фернандес это игрок, который пришел с сельта. Кроме того, что он пришел с сельта, хотелось бы сказать, что не так он как бы долго играет в основе атлетику, но уже успел стать хорошим таким связующим элементом в центре поля. Что касается хитов, ну здесь, конечно, травмы более значимые, более серьезные. Все-таки Роберто Лагу, игрок основы, вылетел. Пабло Сарабия, основной ударный форвард, тоже вылетел из-за травмы. Не поможет команде Лосен, алжирский исполнитель, из-за дисквалификации. Судьей матча назначен Матео Лаос. Этот арбитр один из самых жестких в Испании. Один из самых э, Контроверсионных все таки Потому что порой его решения Честно говоря удивляют и поражают Тем не менее, тем не менее Авторитетный рефери Который э, Не стесняется лезть в карман за карточками Не стесняется их предъявлять Игрокам То есть арбитр э, В классическом э, исп, Испанском понимании Этого слова жесткий и я бы сказал даже жестокий. То есть здесь, э если посмотреть на матч, в целом можно спокойно ожидать и удаления, э и много желтых карточек. То есть брать тотал по желтых, брать удаление, это в принципе можно, реально и даже в некой степени нужно. Тем более э в игре против малоги, проигранной матрасниками, э работал как раз лоус и там раздал 8 карточек желтых и показал красную карточку. Кроме того, судил матч Бильбао Барселона, в который Барса выиграла 6-0. Как мы видим, 4 желтых и прямая красная. Еще одно подтверждение того, что Лаос все-таки жестокий арбитр. Тем не менее, если говорить о прогнозе на матч, то хотелось бы сказать, что я предлагаю взять... Вот такой вариант. Фора минус 1 Атлетико Мадрид за 2.08 на 12 бет. Почему Фора минус 1? Во-первых, далеко не факт, что команда пробьет тотал. Атлетико сама по себе команда низовая. Играет на тотал больше крайне неохота. Во-вторых, забив первый гол, далеко не факт, что Атлетику пойдет дожимать Хитафи. Почему? Потому что Хитафи в принципе слабо верится, что сподобится хотя бы на один гол При такой-то защите матрасников. А на секундочку, на секундочку, если так посмотреть, Атлетика Мадрид пропустила. Просто вдумайтесь, 11 голов в 23 встречах. Это в среднем полгола за игру. Просто феноменальное достижение, ребят. Поэтому фора минус один на Атлетику выглядит как раз более всего, более интересной. Еще фору полутора можно было бы попробовать взять, вернее фору полтора на Атлетику Мадрид, минус полтора на Атлетику Мадрид. Но почему я ее не беру? Потому что, опять-таки, если Атлетику забьет один гол и победит комфорт, скажем так, минимально, то будет возврат. Если все-таки решит дожать забить второй гол, тогда возьмем немножко лучше и немножко больше. Но лучше в матчах с Атлетикой синица в руках, чем журавль в облаках. Поэтому мой выбор, ребят, фора минус один на Атлетику. И за всем с вами буду прощаться. Это был последний прогноз на эти выходные. Ждите прогнозов на Лигу Чемпионов. Если вам было видео полезно, ставьте лайк. Пишите в комментариях ваши прогнозы к матчам. Подискутируем, пообщаемся. Все-таки всегда интересно ваше мнение. Ну и что я могу сказать? Хороших вам, хорошего вам праздника. Все-таки день влюбленных. Привлекайте женский полк к футболу. А затем буду с вами прощаться. Всего вам самого хорошего. Держитесь. Подписывайтесь на канал. Всем пока.